Но ведь те двое знали обо мне все. Все. Все мои маленькие грязные тайны. Сколько у меня было денег, где я их прятал. Шустрые ублюдки. До нитки меня обобрали. Мои соседи записывали шахматные ходы и заготовки будущих разводок на страницах книг по таким темам, как математика или квантовая механика. Проснись, мистер Грин. Мы хотели уйти вместе, они мне клялись. Ты уйдешь с нами, Джейк. Мы хотели взять тебя с собой, Джейк. Просто тогда ты был не готов к тому, чтобы узнать, как труден этот путь. Checkmate. The ego is the worst confidence trickster we could ever figure, we could ever imagine, because you don't see it. And the single biggest con is I am you. The problem is that the ego hides in the last place that you'd ever look, within itself. It